Чего не скажешь? Поехали домой. Наконец-то, да, 5 месяцев ебашили на этом объекте. Вот почти к финишу подошли. Ванная. Без потолочков еще. Входная группа. Лесенка. Детская. Спальня дочки у хозяек. Такой непонятно, почему клеточку. Женщина взрослая уже. Хозяйская комната. Ну, типа камин с первого этажа идет. Типа пол. Тут лестница будет нормальная, конечно. Туалет. А, потолочек вообще жесткий. Заколебались с ним. Кухня. Дизайнерские шторы. Вот за 5 месяцев мы его сделали. 5 месяцев. Ну, тут еще обоев нету, сегодня, наверное, будем клеить. А домик со стороны выглядит вот такой. Все.